жестокую судьбою, навеки был я обречен любить, страдать и ненавидеть, при этом был всегда один. Один ложился, один вставал, один мечтал, один гулял, и все бы вроде ничего, пока любовь со мною не сыграла жестокую игру свою. И я попался. И вот я обречен, да обречен на вечные страдания, любить, страдать, но про себя. Ведь чувства, раскрытые другом, могли убить меня. Ты спросишь, почему? И я отвечу. Я так боюсь признаться ей любви, открыть ей душу, отдать все то, что есть, и на колени опустившись, с понившей головой сказать: я жив, пока любим, любим тобою. Прошу тебя, люби, люби меня. Но ответ услышать нет. И вот тогда придет конец, я оставлю этот грешный мир и вознесусь я к небесам. Я буду там парить, как птица, смотря на землю свысока. И кто-то скажет: ты свободен, но это лишь обман. Ведь жестокую судьбою навеки был я обречен любить, страдать и ненавидеть, при этом был всегда один. И вот сейчас, стоя на коленях, молю тебя, скажи мне да. Я жив, пока любим тобой, прошу, люби, люби меня.